Доброго ранку, з вами програма Наше здоров'я, і я її ведучий Руслан Фесенко. Сьогодні ми пропонуємо вам дуже цікаву тему про те, як сучасні технології допомагають пацієнтам з патологією серцевих судин. Та розпочинаємо цю розмову з Кіровоградського центру екстреної медицини та медицини катастроф. Олександр Івановичу, як за останній час змінилася алгоритм надання допомоги хворим серцево-судинними захворюваннями? Ну, хочу сказати, коли була швидка медична допомога, яка обслуговувала тільки жителів міста Кіровограда, то у нас практично як і ми працювали, так і зараз працюємо у звичайному режимі, і ми надаємо невідкладну екстрену медичну допомогу всім бажаючим, тобто тим людям, які потребують. Но коли створили центр екстреної медицини та медицини катастроф Кіровоградської області, у нас Уже тоді була задіяна вся область, і е, тут само по собі вже виникла от така е, нагальна е, проблема в тому, щоб е, всіх е, хворих з серцево-судинною е, патологією обов'язково, щоб це було десь в одному єдиному місті. І е, е, насправді е, мені так кажеться, що це мудре рішення на базі е, е, кардіологічного диспансеру е, е, зробити такий центр, і цей центр вже е, в певній мірі е, працює. Нам дуже хорошо і співпрацювати з одним єдиним лікувальним закладом, де надає спеціалізовану медичну допомогу, де ми чітко знаємо, що коли ми приїхали на виклик, подивилися електрокардіограму, прийняли рішення, там є чи немає якісь порушень. Якщо є, то ми веземо в один лікувальний заклад. До речі, в нас немає ніяких проблем, ніколи нам не відмовляють. Круглодобово нас приймають в цих хворих. Є порозуміння з адміністрацією кардіодиспансера, нам стало краще працювати. Це, по-перше, краще, чим тому, що ми надаємо кваліфіковану медичну допомогу і далі в стаціонарному лікуванні точно так же займаються люди високого рівня. Це кардіологічний диспансер. Яким чином, за допомогою якого обладнання ви співпрацюєте з кардіологічним диспансером? Завдяки центральному регіону у 2015 році було придбано за обласні кошти обласного бюджету система Тредекс. Це дистанційна передача електрокардіограм. Коли ми приїжджаємо на виклик, у нас є хворий, Ми знімаємо електрокардіограму, і нам не зрозуміло. Ми можемо тут же по телефону зв'язатися з відділенням. А в нас у місті так це в лікарні швидкої допомоги. Є стоїть система базова в місті, а по області система така базова стоїть у кардіодиспансері. Де, де круглодобово чергують лікарі, кардіологи, фахівці, які чітко можуть нам порадити. Коли в місті, в місті нам іще проще, тому що тут лікарі в нас є, лікарські бригади. А коли в районах, то в районах, звісно, потребується допомога спеціалізованого фахівця. і по… Системі ми передаємо тут же ж, прямо по телефону, лікар радить, приймає, каже: Ви знаєте, да, отут, скажімо, є інфаркт міокарда. Значить, приймайте рішення, радить нам, куди навести, що там робити. Хоча у нас є алгоритм, ми обов'язково надаємо невідкладну медичну допомогу. Розкажіть, будь ласка, як ви користуєтесь цим обладнанням? Тредекс працює так само, як практично як і кардіограф, тільки на ньому не видно самих відведень. Він просто записується в в автоматичному це режимі, і в автоматичному режимі через телефон мобільний або стаціонарний передаємо у відділення для консультації врача кардіолога. Хочу вам сказати, що от завдяки 2000, тисячі 2013 році субвенція в нас була виділена 7,5 мільйонів на медикаменти. У нас проводиться догоспітальна металіза. Тромболізіс ми проводимо, є препаратом металізи. Цей препарат коштує. Один препарат коштує 15 тисяч, десь около 15 тисяч 200. Він наскільки ефективний, що, тому то і потрібна далі співпраця з кардіодиспансером. Коли ми ввели цей тромболізіс, провели тромболітичну терапію, обов'язково хворий повинен бути транспортуватися в спеціалізований лікувальний заклад. Це кардіодиспансер, де в подальшому. Для того, щоб не було ніяких ускладнень, для того, щоб попередити інші признаки інфаркту. Тому -то це от ми так співпрацюємо і вже протягом 2014 року, тут місяць, ви знаєте, от таких, я так думаю, і велике спасибі тому що працівникам кардіодиспансеру, Працівникам екстреної медичної допомоги, тому ну, що ми ведемо облік десь чоловік, 13-14, завдяки от такій співпраці. Ми повернули до, до життя. Скажіть, а чи всі бригади швидкої медичної допомоги обладнані у вас цими апаратами? В місті обладнані всі. У нас 24 бригади і всі мають систему Тредекс. На превеликий жаль, в районах не всі обладнані, тому то ми ведемо сьогодні перемовини із. Обласним кардіодиспансером, ми ведемо перемовини із головними лікарями районів. У них в районних лікарнях є ці системи Тредексі, тому -то ми просимо, і я думаю, що ми порозуміємося, знайдемо спільну мову для того, щоб вони передали в працівникам екстреної медичної допомоги в їх же ж районах. І тому то ми будемо співпрацювати. Я думаю, що це поки ми, знаєте, в це оцих 3-4 місяці. Ми по ми камісь, і ще не дуже налагоджена ця робота з районами. Ну я думаю, що ми її обов'язково на будемо налагоджувати. І наша основна ціль попередити захворювання і для того, щоб хворі були ну надати їм кваліфіковану медичну допомогу і розібратися, поставити. точный диагноз. И за э, системой ТРЕДЕКС, это мы, даже если и мы не можем, то за помощью працівників кардиодиспансеров, районных лекарей, э, фахівців мы э, это будем разом делать и делаем. Марина Георгиевна, как осуществляется связь в кардиодиспансере с каретами скорой помощи и другими лечебными учреждениями? У нас существует уже много лет система ТРЕДЕКС, это система транстелефонной передачи, электрокардиограмм, из различных регионов нашей области. Но в прошлые годы эта система существовала только для районных центров, районных больниц. С прошлого года мы стали принимать электрокардиограммы также от бригад скорой медицинской помощи, которые выезжают на вызов кардиологическим больным. Врач, находясь на вызове, регистрирует электрокардиограмму у постели больного. Потом по системе Tradex трансцифонно ее передает нам. Мы принимаем на нашей перенимающей станции, и она у нас появляется на экране вот в таком виде. Врач, находящийся здесь, либо днем, либо ночью на дежурстве, сможет интерпретировать полученные данные и дать консультацию врачу скорой помощи о том. Нужно ли данного пациента транспортировать в кардиодиспансер, есть ли здесь острая коронарная патология, или пациент может быть оставлен дома, ему может быть оказана амбулаторная помощь. Как принимается решение о необходимости госпитализации пациента в кардиодиспансер? Имея уже перед глазами реальную электрокардиограмму больного в момент болевого приступа, Наш врач интерпретирует, консультирует, врач, находящийся на месте, сопоставляет полученные данные электрокардиограммы нашей консультации с клиническим состоянием больного, тяжестью его состояния и, соответственно, совместно нами принимается решение, нужно ли такого больного транспортировать сюда или нет. Потому что именно эта система позволила нам намного сократить время от регистрации электрокардиограммы, каких-то консультаций больного до поступления в кардиодиспансер, до минимального, минимизировать. И это позволяет нам более быстро, более квалифицированно в кратчайшие сроки оказать помощь, возможно даже взять на операционный стол такого больного. И это, в свою очередь, позволяет нам... мінімізувати освітнення і збільшувати тих летальних випадків, які можуть бути в даній ситуації, тому що острий коронарний синдром це дуже тяжелая патологія, вражаємо життю. Станіслав Володимировичу, як нам відомо, вам рік тому назад поставили стенд в коронарну артерію. Як ви почуваєте себе зараз, як пройшло ваше життя за цей рік? Да, рівно рік назад, 18 числа, мені поставили у коронарну артерію два стенти поставили. Завдяки тому, що керівництво ваше тут, наскільки як правильно скоординувало свої дії і спрацювало правильно, я стався на сьогоднішній день живий, можу вам сьогодні дати інтерв'ю. Ну, на даний час я себе почув, почуваю як, як звичайна людина. Перенося відповідно маленькі нагрузки, іноді збільшую нагрузки, іноді себе почуваю себе прекрасно, тиск. Відповідно, відповідає нормам всім, при нагрузках навіть. При тому, всьому, що я на протязі руку постійно був під наглядом лікарів, постійно контролював своє здоров'я і постійно споживав ті ліки, які необхідні для того, щоб так, так себе почувати на протязі року. Після цієї процедури, як швидко відновилася ваша працездатність? Ну, працездатність відновилася ну, буквально. Можна сказати, через три неділі я вже міг працювати, але згідно з, там всіх положень про небезпеки, які можуть виникнути під цього, я Був чотири місяці на лікарняному лиску, але себе вже почував практично нормально. І фізичні нагрузки, як і, думаю, через дві неділі я вже постійно збільшував, збільшував. І, і завдяки цьому я себе на сьогоднішній день прекрасно почуваю. Бо щойно позавчора я зробив всі аналізи. то… Аналізи навіть для мене були приємні, тому що я, я десь в як психологічно переживав за щось, десь є вже якісь недостатки, десь, десь, коли щось там кольне, там де щось відчуєш, то і переживав. Віталій Анатолійович, коли пацієнт попадає вже вашу операційну, які далі ваші дії? Пацієнт з острим коронарним синдромом з підйомом сегмента СТ оказується у нас в кетлабі на столі. Что означает его состояние? Его состояние означает практически с 99% вероятностью, что у него закрылся какой-то из сосудов сердца. Прекратился кровоток в сердечной мышце, в какой-то части ее. В зависимости от того, на каком уровне закрылся этот сосуд, соответственно, прекратился кровоток либо в маленькой части сердечной мышцы, либо в большой части сердечной мышцы. Перед нами стоит задание этот кровоток восстановить. Соответственно, пациент попадает к нам, мы проводим диагностику, сначала делаем коронарографию, смотрим, где же этот закрытый сосуд, где он, в каком месте он закрылся. И после этого, по мере возможности, восстанавливаем проходимость этого сосуда. Берем специальный проводник, проволочку с мягким кончиком, чтобы не повредить артерию изнутри проводим через тромботические массы, как правило, в течение 6 часов. Тромб еще достаточно рыхлый, и его можно этой проволокой проткнуть. После этого, если надо, делаем тромбоэкстракцию специальным инструментарием, вытягиваем эту свернувшуюся кровь из артерии непосредственно делаем баллонную ангиопластику, то есть раздуваем баллон в месте поражения, расширяем артерию и после этого имплантируем туда внутрь такую металлическую распорочку стенд, которая остается в сосуде и предотвращает в дальнейшем повторное сужение, повторное тромбирование в этом месте при условии, конечно, соблюдения, скажем так, рекомендаций медицинских работников. А какие же оптимальные временные промежутки для выполнения вашего вмешательства? Хороший вопрос, просто отличный. С момента закрытия артерий, полного закрытия, прекращения кровотока полного, у сердечной мышцы есть где-то около 6 часов, когда еще можно существенно повлиять на результат, который мы получим. То есть миокардиоциты, то есть частички маленькие сердечной мышцы, они умирают в течение 6 часов. Закрылась артерия, вот э, через час умрет там допустим 15-20% э, этих структурных единиц сердечной мышцы, через 4 часа это уже будет больше 50%, через 6 часов умрет где-то около 90%, до 12 часов умрет практически 100% сердечной мышцы, которая находится в зоне ответственности этой артерии, которая закрылась. Поэтому чем раньше пациент попадает к нам, тем лучше для него, тем лучше для его сердца. Это означает то, что мы откроем артерию, и его сердце будет сокращаться, скажем так, практически как здоровое. Да, какая-то часть сердечной мышцы в любом случае пострадает. Вопрос лишь идет, вопрос лишь в том, какая часть. Чем быстрее он к нам попал, тем меньше эта часть. Чем дольше он проходил с болью тем больше сердечной мышцы умерла. Вот такая игра вероятностей. Расскажите, правда ли, что ваши пациенты у вас на столе находятся в сознании? Ну, как правило, да. Есть исключения из правил. То есть, когда у нас действительно выраженнейший болевой синдром, да, который не купируется, это как правило, когда закрывается, начинает закрываться сосуд где-то близко к началу и затронута очень большая часть сердечной мышцы. То есть в этом случае, конечно, чтобы обеспечить отсутствие болев болевого синдрома и, соответственно, какие-то неприятные последствия, связанные с этим, то пациента, скажем так, вводят в более глубокий наркоз. Но в основном, да, действительно, пациенты в сознании, мы с ними общаемся в процессе проведения операции, мы спрашиваем, как они себя чувствуют и так далее. То есть для пациента эта процедура безболезненна абсолютно. Но единственное, что может будет немножечко скучно, потому что все, что он видит, это потолок где-то там, там, наверху, и все, и больше ничего. Поскольку вы имеете контакт с пациентом, бывало ли в вашей практике случаи, что улучшение самочувствия у пациента наступало прямо на столе? Конечно. Как правило, результатом открытия артерии является практически буквально в течение 1-2 минут купирование болевого синдрома, если он до этого был. То есть дискомфорт, да, допустим, что-то вот какие-то неприятные ощущения, даже на фоне введения обезболивающих, все равно человек продолжает чувствовать. То есть когда, как только мы открываем артерию, все негативные ощущения, связанные с этим, уходят буквально сразу же. Кроме того, у нас есть еще свои признаки. Бывает, возникает иногда так называемая реперфузионная аритмия. Если скажем так это нарушение сердечного ритма, которое связано вот именно с открытием артерии. Если у пациентов, которые идут к нам в плановом порядке уже со свершившимся инфарктом, которым там двое, трое, пять раз пять суток, да, десять суток, мы этих реперфузионных аритмий практически не видим, то у свежих пациентов они встречаются гораздо чаще. Мы прямо на столе вот открыли артерию, пошел кровоток, мы видим, как началась какая-то аритмия, которая потом как правило, самостоятельно оккупируется. То есть это результат, который виден буквально сразу же и не только на ангиографической картинке. Это и субъективно пациент отмечает улучшение, и мы по разным признакам видим, что кровоток пошел, что кровоток восстановился. Анна Николаевна, расскажите, пожалуйста, насколько актуальна для жителей Украины острая сердечная патология? Ну, хотелось бы отметить, что э, среди всех заболеваний, которыми болеет население Украины, сердечно-сосудистые заболевания занимают 62,2%. То есть это огромнейшее количество. Это ишемическая болезнь сердца, это инфаркты, это инсульты, это хронические нарушения мозгового кровообращения, которые тоже отнесены в эту группу. То есть это огромное-огромное количество заболеваний. Хотелось бы привести цифры по нашей области около 1500 инфарктов ежегодно регистрируются у нас по области. Причем это те, которые регистрируются. Очень много инфарктов, которые не регистрируются. То есть это люди, которые обращаются уже на вторые, третьи сутки, через месяц, через два месяца, как случайная находка. И в последнее время есть тенденция к омоложению инфаркта миокарда. У нас есть пациент, которому 29 лет, а у него уже серьезное нарушение в виде острого инфаркта с обширным поражением. То есть это очень и очень актуально на сегодняшний день. Что такое реперфузионные центры и как их организация помогает сохранить здоровье населения? Реперфузионные центры – это центры, где происходит простыми словами восстановление того сосуда который поражен. Реперфузионный центр ⁇ это новое понятие относительно. Это уже европейские, скажем так, стандарты. Это стандарты, по которым должны жить и мы. С 2012 года у нас приобретен в области многофункциональный ангиограф. Это аппарат, который позволяет провести детальную диагностику сосудов сердца, шеи, головы, нижних конечностей, почек, легких, который отображает ту реальную картину, которая происходит в этих сосудах. Потому что раньше больной, который попадал с острым инфарктом, он лечился просто таблетированно, и порой доктор не знал, что же мы реально лечим, какая реальная картина происходит в сосудах сердца. Сейчас же эти пациенты, попадая к нам, проходят такую диагностику, и с помощью этой диагностики мы точно можем сказать, что там происходит, что нужно, какая помощь реальная этому, тому или иному пациенту. Либо ему нужно пройти стентирование, либо уже более серьезную процедуру – это аортокоронарное шунтирование. Сейчас мы организовываем такой круглосуточный центр, который бы оказывал помощь больным с острыми состояниями, с острыми инфарктами миокарда, чтобы эти пациенты, попадая к нам, сразу проходили эту диагностику и сразу таким пациентам можно было реально помочь восстановить этот сосуд. Есть уже некоторые наработки. Буквально с декабря месяца скорая помощь города Кировограда возит таких пациентов к нам. Сначала связываемся посредством телемедицинской передачи электрокардиографии. Наши специалисты-кардиологи консультируют и говорят, что да, такому пациенту просто необходимо сейчас срочно госпитализироваться в кардиодиспансер. При этом, приезжая сюда, они попадают к нам в рентген-эндоваскулярный блок, где проходят диагностику на ангиографе, и где уже врач-интервенционист решает, что же конкретно нужно такому пациенту. Если острая такая ситуация, значит тут же сразу проходит стентирование. Если э, ситуация, скажем, это многососудистое поражение, тогда уже смотрят, э, либо это баллонная ангиопластика, либо тромбоэкстракция идет, и потом дальнейшее направление на аортокоронарное шунтирование. То есть это та реальная помощь, пациентам с острой патологией э, тот современный уровень, который мы можем предложить на сегодняшний день. Так живет вся Европа, и мы тоже должны стремиться к этому. Э, с помощью такого реперфузионного центра у нас значительно уменьшится количество смертей пациентов в острых случаях. У нас уменьшится инвалидность и выживаемость этих пациентов. Поэтому мы сейчас семимильными шагами идем к формированию вот такого реперфузионного центра с открытием отделения, с открытием отделения телемедицинской диагностики для того, чтобы улучшить помощь кардиологическим больным. Каков же на сегодняшний момент охват неотложной помощи больным с острым коронарным синдромом? Я хотела бы отметить, что за прошлый год вот если сравнивать динамику диагностики пациентов именно в рентгено-эндоваскулярном блоке, то при открытии, это мы работали с июня месяца, полгода было 347 интервенционных процедур, то за 2013 год, за полный год у нас больше 1100 процедур. То есть это то количество пациентов, которое имело возможности пройти диагностику на данном аппарате. И около 100 стентирований. То есть это та процедура жизнесберегающая, которая помогает больным выжить. Что же касается острых случаев, то... За прошлый год цифра у нас не такая большая, потому что мы не работали в таком круглосуточном режиме. За январь, вот на сегодняшний день этого года, у нас, ну, скажем, достаточное количество пациентов острых, которые прошли данную процедуру. И выросло значительно количество стентирований. Ну, а о работе, скажем, нашего блока... Могут судить те пациенты, которые прошли эту процедуру. Насколько нам известно, вы общаетесь также с коллегами из других областей, и вот расскажите об ихнем опыте работы. Мы связались с коллегами из Харькова, Киева, Луганска и ближайшими нашими соседями – это Черкасская область. Такая работа у них поставлена с 2010 года, где они работают в круглосуточном режиме, и есть неплохие наработки. Узнали, как составлены блоки, скажем, блок диагностики, блок лечения таких пациентов. И уже вбирая опыт этих областей ⁇ Луганска, Черкас ⁇ а Луганск является лидером в оказании неотложной помощи больным с острым коронарным синдромом, мы уже составляли и свою работу блока. То есть у нас построено таким образом, что с 8 до 8 утра у нас круглосуточно мы можем принимать таких пациентов. Пока это только города Кировограда, но в скором будущем мы надеемся, что граница расширится, мы можем принимать пациентов, возможно, и со сроченным тромболизисом с дальних уголков нашей области. И сейчас готовится полномасштабный пилотный проект. О нем наши телезрители узнают несколько позже. Вот по оказанию помощи с острым коронарным синдромом. Анна Николаевна, что же вы пожелаете нашим телезрителям, чтобы они знали, как действовать в ситуациях острой боли в сердце? Ну, прежде всего я хочу сказать, что при признаках острой боли в сердце они обязательно в обязательном порядке безотлагательно должны э позвонить и обратиться на скорую помощь к своим семейным докторам чтобы не терять ни минуты времени потому что в данной ситуации тут идет счет на минуты и чем они оттягивают, это час, то есть, возможно, это пройдет, а может быть, там как-то оно э, менется эта боль. Надо сразу обращаться к докторам. И чем быстрее вы обратитесь, тем, скажем, будет лучше прогноз для самого пациента. Поэтому, дорогие наши телезрители, я вас прошу, я вас призываю к тому, чтобы вы проходили диспансеризацию обращались к своим докторам, участковым, семейным врачам, терапевтам, кардиологам, чтобы у вас в этом году сердечных проблем не было. Щосереди в ефірі Кіровоградського обласного радіо слухайте в прямому ефірі програму Сімейний лікар її ведучі лікарі-онкологи Андрій Гардашніков та Світлана Гордашнікова щотижня о 18.20 протягом півгодини проінформують вас про найцікавіші медичні події та найновіші технології лікування. Сподіваємося, цей випуск був корисним для вас та для вашого здоров'я. Бережіть себе, до зустрічі наступного тижня.